можно поздравить жителей России с конфискацией их золотовалютных резервов. Да, действительно, решение Палаты представителей Конгресса США шок полнейший. Но вы понимаете, когда войну затевал Путин, идея была довольно примитивно, проста. Почему я говорю, что Россия войну проиграла? Идея была следующая. Российская армия наступает, возвращает Януковича, причем планировали, что 2-3 дня, 2-3 дня, вы что? Там все ждут Януковича, Азаров это лучший премьер, нашли кого слушать, идиота этого. Он лучший премьер спрятался, сидит там, что называется, в лесах под Москвой, тоже мне пример. И да, действительно, в Кремле были уверены, что в Крыме ждут Януковича. По этой причине они абсолютно были уверены, что да вы что, до да это война, 2-3 дня, 2-3 дня, ага. А не тут-то было. Так отмах дали, что мама не горюй. И понятное дело, что когда эту войну затевали, а затевали всегда за деньги. Война всегда за деньги. Цель какая была? Вот, вернем Януковича, и он вернет все русским пацанам, которых отжали после Байдана. Все по-честному. Они так думали. Но по-честному это по-украински. По этой причине Януковича не вернули. А теперь русских пацанов, в российских, российских. У вас бабло отберут. Все. Хана! Понимаете, они то, даже когда арестовали эти активы, ну, да, вернут, не первый раз, что они сделают, они ничего не могут. Могут. Понимаете, в чем самое тут главное? Палата представителей проголосовала, но сейчас Сенат проголосует. Закон. Это закон. Закон не переплюнешь. Почему обращая ваше внимание, когда проголосовал Палата представителей, сразу же Песков выбежал, начал там выступать, что вот мы будем, да ни черта вы не будете, не может Россия, понимаете, в чем тут глупость? Но Россия скажет: все, мы теперь арестуем все российские эти э, все российские счета рублевые счета американцев. Да нету таких счетов, нет. Вы понимаете, да, действительно, Теоретический центр банк Российской Федерации может арестовать и конфисковать рублевые счета американского бизнеса. Можете себе представить американского бизнесмена, который держит деньги в рублях. Я не могу. Вы а, ну, да. Вы же сами не держите. Не, действительно, в России классика жанра. Сенатор или депутат или там вот чиновник. Накрал денег в России и за границу. И за границу. Да не в Китае. В Китае там отберут еще быстрее. Кто в Европу, кто в Америку. Даже если он на Кайманских островах, это тоже Америка. Кипр, это тоже Америка. Оно все взаимосвязано. Понимаете, если ваш счет в долларах, ну даже на Кайманских островах, то США это все видит. Все. Да, они все не видят. Это все разговоры банковской тайны. Банковская тайна до поры до времени. Она пока вас не конфисковала. И по этой причине, да, действительно, этот закон, в общем-то, шикарный. Вот смотрите. Сейчас конфискуют все золотовалютные резервы. Потом, э, чтобы еще правильно поняли, вот когда арестовали, арестовали еще деньги правительства Российской Федерации, которые были на счетах, в данном случае, США и Европы. Что это за деньги? Вот смотрите, Министерство финансов операции делает? О, это же есть. Их тоже арестовали. Их конфискуют. Потом арестовали, да, деньги олигархов. Не всех, но некоторых, да. Потом даже вот, Виллу бывшей жены Путина арестовали. Да, яхты арестовали и так дальше. Что-то спрятали, что-то арестовали. Ну, ФСБ ищет. И арестовывает следующий. Там же, понимаете, какая ситуация. Тут цепочку главное запустить. Так что теперь можно будет и вилы, и яхты. Да, конфискуют, да, продадут. И, соответственно. Мало того, почему сейчас так в России бизнес сильно испугался? Он же понимает, что вот то, что сейчас сделали в США, сделают в Европе. Ну, знаете, синхронность. А, американцы делают, мы тоже так сделаем. И тоже примут такой же закон в Европе. Как результат, да, как результат, это ракошетом дали по всем. И нигде не спрячься. Поймите, наконец-то, даже если у вас счет в Сингапуре, но он в евро, его тоже арестуют. А вы что такое узнали? Или в Гонконге? Тоже арестуют. Оно же все взаимосвязано. А, так она работает. И бизнесмены это понимают. И по этой причине почему так и пугаются. Почему... Они же понимают, что э, сейчас почнется такая как половина. Даже если вас сейчас не арестовали счет, где гарантия, что потом не арестуют. Причем тут же, вы понимаете, вот когда процесс запущен, тут сразу все говорят, так постой, так это же хорошо грабить Россию. Берем, вводим санкции. Даже против тех, которые вообще никакого отношения к Кремлю не имеют. Какая разница? Всегда можно причину найти. Забираем бабло. Класс. Ха. Да, да, как вы хотели. Войну не надо было начинать. Ну действительно, сейчас Путина только ленивый, не ругает за то, что он начал эту глупую войну и убил себе в башку, что он может быстро-быстро поменять Януковича. Не, не работает. И сейчас получается, что российский бизнес вляпался. Он не знает, что им делать. Поймите, э -э -э поменять деньги на рубли – это то же самое, что их сразу потерять все деньги. На юане то же самое. Юань – это значит, ты попадаешь под контроль э -э Китая, а это еще хуже. Это еще хуже. Вот на сегодняшний момент Центробанк Китая выставляет условия Центробанку России и Набирин говорит, я согласен. Ну, ну не может она, не может она возражать, не может. Понимаете, ну никак. Хочет на него. Боится. Ну, получилось так, что Россия сейчас настолько зависима от Китая, что ну, вот Китай любые условия выставляет, а они, да, мы согласны. Ну а, а что? Что? Что остается А против? Куда? Против? Куда? Все. И вот эта же вся ситуация в этом строится. Что получается так? Америка грабит, Европа грабит, и Китай грабит. Тут, понимаете, что в, этой, в этом законе самое хорошее? Потому что постоянно, ну и в Украине такие вопросы поднимаются, и не только в Украине, за счет каких денег будут, как бы, ну, погашать долги. Украины. За счет не их России. Все четко. Причем этот закон четко гласит, что за счет вот, арестованных активов Российской Федерации будут списаны долги Украины перед США. Ну, то же самое Евросоюз сделает. Шака. Обалдеть. То есть долги будут ноль. Вот берут эти все. Плюс ко всему, за счет конфискованных активов, да, будет финансироваться закупка оружия для уничтожения Российской Федерации. Гениально. За счет этих денег будет финансироваться ну, строительство Украины, чтобы отстроить то, что там русские фашисты уничтожили. Тоже гениально. Смотрите, насчет денег. Там на сегодняшний момент четких цифр нет. Не называют 300, даже 400 миллиардов. Опять же, смотря кто как считает. Там еще довольно большая сумма денег арестованных. Это ну, Сбербанка России, ПТБ России. Про это даже, ну, скажем, там арестовано, но четко назвать вам никто не может. И э, Сбербанк тоже, ну, как бы, он говорит, что имеет место, но не называет, ну, знаете, это очень болезненная ситуация. Почему? Потому что если конфискует, ну, Сбербанк России рухнет полностью. Но представляете, у него практически всю валюту отберут. Потому что у него же до этого валюта какая была? Доллар и евро. А теперь если ее отобрать, что в банке станет? Рубли? А, -а, а, да, да, да. Вот с рублями останется. Вы нужно понимаете. Поэтому очень, да, для... Сейчас для российских банков таких больших это страшно. Пока их еще не трогают. Пока. Но закон широк. Там закон не гласит только золото валютные резервы России. Нет. Все активы в России. Все. Все арестованы. И будущие, даже которые будут потом арестовывать, тоже подпадают под этот закон. По этой причине говорит, стоп, ну сейчас они еще примут закон, еще это арестуют, еще это арестуют, еще это. И в результате это все же могут отобрать? Да, с размахом. Причем мало того, можно же начать арестовывать уже и танкеры российские с нефтью. Какие проблемы? Главное процесс. Я говорю, что вот сам процесс конфискации, вот война еще не закончилась, а процесс конфискации активов Российской Федерации запущен. Шикарно. Так что, в принципе, да, действительно разорят все. По этой причине, когда говорят, что на бывшей территории Российской Федерации, то это не шутка, это реальность. Потому что сейчас, грубо говоря, выгребут все деньги. Все, что только можно, отберут. И останется территория, но ну, там уже можно будет ее делить. И как раз решится проблема и долга Украины, не надо будет переживать. И финансирование украинской армии тоже будет. Плюс и... Битбудова Украины! Буду за счет. За счет денег России. Ну, соответственно, жители Российской Федерации будут и правнукам пояснять, почему такая нищая Россия. Ну, потому что все отобрали. Вот сейчас действительно Россия отберет все. Э, США, прошу прощения. США отберет все, а Украина все остальное. Логично? Правильно. Справедливость должна восторжествовать. Вы что против? Я за. Отбираем все. Зачем Росії Она Анай так нище. Будеть біднієм. Благодарю за внимание. Пока. Вітаю вас! Ну якщо дивитесь мій канал, значить щось -то зацікавило, тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсора. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно? Щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.